Волонтери з координаційного центру дякують усім небайдужим людям, котрі допомагають нашим солдатам, чим можуть. Прості олександрійці та жителі району несуть до волонтерів їжу, одяг та гроші. За словами волонтерів, немає того, щоб не знадобилося нашим військовим. Будь-яка допомога буде доправлена нашим солдатам. Приходять хлопці і просять не там для себе чого-то Приходят в отпуск мальчики и приходят и просят то, что нужно для всех, то, что нужно для обороноспособности, то, что нужно для выполнения боевых задач. 55-я бригада, позывной лысый, пришел парень, у него оборевшая рука, его отпустили на 10 дней в отпуск. Он не пришел, не попросил у нас конфет, он не попросил у нас каких-то вкусностей, сладостей или чего-то, он пришел со списком. В этом списке написаны э, те вещи, которые ему лично не нужны, но не нужны для победы. Это что? Это масло вд это фосфорная кислота для, почистки, для прочистки там труб, не труб, а этих орудия, болгарка, колумбик, штангенциркуль, масло АТФ. То есть, ребята, просят все. И сказать, что вот что-то нужно сегодня вот это, завтра вот это, нет. Нужно все. Начиная от того, что они живут зачастую, не зачастую, а практически они живут в поле. Потому что по ним стреляют, и они выходят из населенных пунктов, чтобы не подвергать опасности мирное население. Что значит голое поле? Это негде взять воды. Нужна вода. Вода в любом количестве, в любых э, дозах, в любых э, емкостях вода. Естественно, вода на везот, они воду используют крайне экономно. Нужна разовая Посуда, потому что такой роскоши, чтобы покушать из железной железної тарелки, потом потомю помыть у них нет. Військові зі східних областей України говорять, що готові відмовитися від їжі та одягу, натомість, аби волонтери привозили необхідну техніку та пристрої, наприклад, рації, тепловізори та інше. Ета от такі прибори, мы купили, этот прибор называется Дальнамір. Он позволяет в течение 3-4 секунд определить точные координаты огневой точки, передать эти координаты на артиллерию, и артиллерия устраняет эту боевую точку, которая забирает жизни наших мальчиков. Эта штука стоит 4-400, но это жизни. Поэтому потребности солдат, вот рации, вот такие приборы, приборы ночного видения, тепловизоры, когда начинается обстрел, то ребята первым делом бросают, хватают за эти приборы, а уже потом думают, каким образом спасти все остальное имущество. Также нашим визовым потрібні медикаменты, вата, бинты, йод, таблетки против застуди, снейблюющие засобы и жарознижующие. Нужна форма, потому что на 17-м батальоне все сгорело, сгорела одежда от бомбардировки. Мы заказали уже Светловодске форму, нам ее дошивают, нам надо ее выкупить. Денег пока на сегодняшний день нет. И если нам что-то приносят центр, мы это не собираем. Мы стараемся как можно быстрее это все отправить на линию фронта, потому что там это гораздо важнее. Точно так же и с деньгами. Если у нас нас собирается какая-то сумма денег, мы прогнозируем возможное поступление и заранее пытаемся заказать то, что они у нас просят. Это рации, это форма, это термобелье. Но опять же, они сегодня готовы отказаться от всего, только их интересуют приборы. Потребна будь-яка допомога от домашней консервации до кількох на форму для обгорелых солдат. Офіс координаційного центру волонтерів знаходиться за адресою вулиця 50 років, жовтня, 12. Телефони для довідок 095-194-9060 та 096-130-64-94.